Добрый день, уважаемые коллеги! Язык – это основа, опора, модель мышления народа. Не будет языка – не будет народа. Сохранение коми-пермякского языка – одно из приоритетных направлений деятельности нашей библиотеки. Сегодня я хочу рассказать об этнокультурной акции «Всеобщий диктант по коми-пермякскому языку» из опыта работы Коми-Пермякской центральной национальной библиотеки имени Михаила Павловича Лихачева. Эта культурная акция «Всеобщий диктант на коми-пермякском языке» прошла уже в 5-й раз. Она приурочена к Дню коми-пермякского языка, который проводится ежегодно 17 февраля. Инициатор мероприятия – Коми-Пермякский этнокультурный центр, Коми-Пермякская национальная центральная библиотека имени Михаила Павловича Лихачева и Министерство по делам Коми-Пермякского округа Пермского края. Финансовая поддержка осуществляется администрацией губернатора и Министерством культуры Пермского края в рамках реализации государственной программы «Общество и власть» под программа «Реализация государственной национальной политики Пермского края». Акция полюбилась коми-пермякам. С каждым годом растет число площадок. Диктант пишут в библиотеках, школах, культурно-массовых и досуговых центрах, везде, где есть инициативные группы и пермякское землячество. Цель акции – популяризация коми-пермякского языка и литературы, развитие культуры письменной речи, повышение грамотности различных групп населения, особенно молодежи. Помнить свои корни, язык, малую родину. Именно для этого проводится эта акция. Мероприятие в форме диктанта – интересный, азартный и даже модный вид деятельности, который дает возможность проверить и совершенствовать свои знания. Нам знаком тотальный диктант по русскому языку, этнографический, юридический, краеведческий и другие диктанты. Первоначально была идея проводить традиционный диктант под диктовку специалиста на площадке или по записанному видеофайлу. Затем предложили участникам, не желающим писать на площадке, попробовать свои силы индивидуально и писать онлайн в определенное время. Результаты превзошли все наши ожидания. Был устойчивый интерес к данному мероприятию. Затем, предвидя еще больший интерес к этнокультурной акции «Всеобщий диктант по коми-пермякскому языку» и учитывая возрастание ряда современных информационных технологий, оргкомитет решил расширить рамки акции и предложил несколько вариантов для диктанта. Были предложены два варианта написания диктанта: традиционный под диктовку и специалиста и экспресс-диктант. В обоих вариантах участники были разделены на коллективных и индивидуальных. Коллективные участники на площадках писали традиционный диктант под диктовку специалиста на специальном бланке, под диктовку, записанную на видеофайл, и под диктовку специалиста в режиме Zoom. Индивидуально участники традиционного диктанта писали под диктовку на специальном бланке, под диктовку, записанную организаторами на видеофайл, и под диктовку специалистов в режиме Zoom. Экспресс-диктант предусматривал выполнение задания теста по напечатанному тексту. Участники на площадках выполняли задания на бумаге, а индивидуальные выполняли задания на электронном носителе. Диктант писали в библиотеках, школах, культурно-досуговых центрах. Площадки находились не только в Коми-Пермякском округе, но и за его пределами. Например, в Пермском государственном гуманитарно-педагогическом университете в Перми, в региональной общественной организации «Пермякское землячество» в Москве, в общественной организации «Национальная культурная автономия коми-пермяков» в Сыктывкаре, в городах Соликамск, Березники, в Карагайском, Чистинском, Пермском районах Пермского края. Подбор текста традиционного диктанта и разработку формы и текст для экспресс-диктанта осуществили в
высококвалифицированные специалисты по коми-пермякскому языку. Все годы для диктанта выбирали произведения известных коми-пермякских писателей Василия Климова, Валериана Баталова, Тимофея Фадеева. Система оценки традиционного диктанта была следующая. Эддин Бур – отлично, Бур – хорошо, Туяна – посредственно и Позис Буржика – можно бы и лучше. Оценка экспресс-диктанта выставлялась следующим образом. Из 27 вопросов 25-27 правильных ответов – это отлично, 18-24 правильных ответа – это хорошо, 17 правильных ответов – это посредственно, и меньше 10 правильных ответов – это можно было и лучше. Каждый год, подводя итоги акций, анализируется проведенная работа, намечаются дальнейшие изменения с учетом отзывов участников диктанта. Если брать итоги 2021 года, то площадок было 56, всего участников этнокультурной акции «Всеобщий диктант» по коми-пермякскому языку 1135 человек. Например, в 2020 году это было всего 682 человека. Организовать работу на площадках помогали волонтеры, библиотекари, педагоги, клубные работники. Всего помощников в организации площадок было 106 человек. Анализируя работу диктанта 2021 года, мы выяснили, что традиционный диктант под диктовку писали 554 участника. Из них по возрастам: дети 15-18 лет 26%, 19-35 лет 12%, 35-55 лет 26%. Старше 50 лет писали 28% от общего числа участников. По роду деятельности наибольшую активность проявили учащиеся и студенты 33%, и участники старше 55 лет 25% от общего числа. Женщины являются самыми активными участниками диктанта. Их доля составила почти 90% от общего числа. Экспресс-диктант написали 271 участник. Из них по возрастам: дети 15-18 лет 35%, 19-35 лет 14%, 36-55 лет 23% и старше 55 лет 24% от общего количества участников. Также женщины были более активны в написании экспресс-диктанта – 76%. Традиционный диктант, как правило, сложнее для участников, но тем не менее отличные и хорошие оценки Эддин Бур и Бур получили 162 участника. Экспресс-диктант на отлично и хорошо смогли написать 205 участников, отметив, что он был намного легче традиционного. Оргкомитет ежегодно выделяет безупречные работы. В текущем году их было 45. Причем радует то, что без единой ошибки написали и те, кто проживает далеко за пределами округа, но не забывает родной язык. Анализ посещений сайта библиотеки в этот день показал, что в период написания диктанта интерес к этой теме значительно возрастает. Подводя итоги всеобщего диктанта по коми-пермякскому языку, необходимо отметить следующее. Каждый год растет количество площадок, на которых пишут диктант. Если в первый год проведения, в 2017 году, его писали 520 человек на 35 площадках, то в этом году количество площадок 56, а написали диктант 1029 человек. Этнокультурная акция «Всеобщий диктант по коми-пермякскому языку» стала одним из любимых мероприятий. Она популярна, интерес к ней не угасает. Спасибо за внимание.